С детства в нашей семье был жесткий патриархат. Вся семья безоговорочно слушала папу, просто потому, что очень его боялись. И да, это был исключительно страх, но никак не уважение и любовь. Мама никогда и слова не говорила отцу, потому что сразу же получала побои. Она ему прислуживала так же, как и братьям, да и нас со старшей сестрой постоянно к этому приучала. Мужчины в доме главные, и перечить им нельзя. Можно только прислуживать и беспрекословно исполнять их желания. Делала она это неосознанно, а просто потому, что ее также учила мама. Как только сестре исполнилось 18, отец сразу же выдал ее замуж за парня из соседнего села. И хоть сестра хотела выйти замуж по любви, отцу что-то сказать не посмела. На самом деле сестре повезло, ведь парень оказался очень хорошим, добрым и очень быстро полюбил ее. А со временем и она к нему привыкла. В его доме она не была служанкой, как в родительском. Муж сестру оберегал, ценил и выполнял каждый ее каприз, от чего она расцветала с каждым днем. Я и